Але це а я единственное еще буквально маленькую фразу. Я считаю, что все-таки если э, мы говорим о том, что в нашей стране наконец-то спустя много лет начались реформы, пусть они проходят в разных ведомствах, вот я хочу, чтобы такая реформа проходила и в рамках наших социальных служб. И я не вижу, например, почему бы, почему не хотят пенсионеры идти... Э, в дома престарелых, да, это для них, э, эти, это слово вызывает, па, вызывает панический ужас. Но если бы это были полноценные, комфортабельные, комфортабельные дома, и это не какие-то мистические идеи, которые реализовывались предыдущими э, руководством обла э, города. И, и шахрайские булы. Совершенно верно. Так вот, если бы тот человек, у которого квартира стоит как минимум 100 тысяч долларов, понимала что оно переселяется в светлое, просторное помещение, где будет получать медикаменты, качественное питание, не 5-10 гривен в день, а действительно качественное полноценно. А эти 100 тысяч долларов будут саккумулированы, они будут ну, инвестированы куда-то надлежащим образом. Тогда было бы совсем...